Здравствуйте, я приветствую вас на канале Byron Car Tuner. И в следующем видео я расскажу о сегодняшнем случае. Я ремонтировал Ford Kuga. Так получилось, двухлитровая первая 2012 года. Так получилось, что товарищ хозяин машины утром пришел в гараж, стал ее заводить, а машина мертвая. Машина мертвая, никаких признаков. Приехал я к нему, диагностику подключаю, а связи нету. Такое, как все обесточено. Форды это, конечно, не мой конек. Давай разбираться. Спасибо, мне товарищ подкинул такую схему. Оказалось, что там на рулевом замке есть защелка. И, кстати, машина заводится, там не ключей нету, а бесключевой доступ. Там брелки. То есть брелок у тебя должен быть там в кармане, рядом, и нажимаешь на кнопку, и машина реагирует. Включается зажигание. Чтобы машина завелась, надо при этом нажать на кнопку и нажать на педаль сцепления. Ногой, естественно. Так, и благодаря схеме вот одна часть его, к сожалению, на этом вот видео скриншоте не очень видно этот самый, как его, значок мышки. В общем, тут в левом углу квадратик такой, это защелка. Там всего лишь 4 контакта, коллиния, масса и питание, как бы сигнальное питание и сигнальная масса, которая идет с блока бесконтактного доступа. Кстати, всего лишь 4 провода, из них 3 идет от блока. Где он? Вот вторая. Вот это вот большой длинный, это блок бесконтактного доступа. Keyless Vehicle Module. Бесконтактной заводки автомобиля. Без ключа. Так. Тут где-то у меня есть еще такие картиночки. Где находится. Сам этот модуль находится в багажнике. В багажнике. На руле защелка. Я проверил все предохранители. Все живое, все классно. А вот когда прозвонил провода от защелки до блока этого так называемого иммобилайзера, извините, то одного сигнала я не увидел. Один провод был в обрыве. Это именно коллиния. И в ногах, возле левой ноги, вскрыл обшивку, возле левой ноги водителя. Я нашел вот такой вот разъем. Вот такой разъем. И только до него коснулся, увидел, там один провод оказался отгнивший. Именно по коллинии, который от блока дает команду на защелку. Защелка воспринимает сигнал. И после этого машина разблокируется и подается вся электроника. Электричество по всем блокам. Так, конечно, немножко извиняюсь за качество видео, потому что как бы ремонтировать машину и одновременно снимать довольно тяжело. По крайней мере, я, кстати, проверил ForScan. ForScan с этой машины взял все отлично, проблем нету. Использовал адаптер Scanmatic 2. Постирал ошибки, посмотрел параметры. Там можно было даже какие-то режимы конфигурации, настроек, но задача в этом не стояла. Факт в том, что действительно ForScan хороший прибор. Недаром как раз вот как я, кстати, ради этой Куги его и поставил. Вот он у меня и зашел. А в таком, конечно, тоже взял. Но потом он у меня что-то, даже не он у меня заглючил. Так получилось, что я включил автоком, а в разъем вставил Scanmatic 2. И такой, оба, не работает. Ну, какая разница. В принципе, все, что я хотел сказать. Смотрите видео. Ремонтируйте машины, у вас все получится, я в вас верю. Тем более, раз смотрите мой канал, значит, оно вам интересно. Подписывайтесь на канал, ставьте обязательно лайки. Еще просьба, смотрите, там реклама появилась, посмотрите ее. С вас не убудет, а мне капнет какая-то денежка. Капнет денежка, на эту денежку я куплю что-нибудь, какой-нибудь интересный девайс. И вам про него расскажу. Ну, в принципе, все, что я хотел. Смотрите следующее видео, что будет дальше. Задавайте вопросы. И традиционно, любите маму и мойте руки с мылом. До новых встреч на канале Byron Car Tuner.
Пошла запись. Вот при нажатии на кнопку вот эту старт машина не реагирует и пишет неисправность рулевого управления и не заводится. И так же самое на педаль сцепления. Да, не реагирует. Теперь после восстановления я нашел причину, я покажу ее позже. Нажимаю на кнопку, видите, все заработало, появилось питание. Вот так вот. Чтобы завести, нажимаем на педаль, все заводится, все работает. Горит сейчас ошибка неисправность рулевого управления, но я сейчас подключу компьютер, потру ошибки. А так получилось, что из-за электронной защелки на рулю не было на нее сигнала, машина была заблокирована и даже трудно было подключить диагностику, все блоки на связь не выходили. Так, Ford Kuga 2012 года, 2.0 дизель, была заблокирована, не работала, не запускалась защелка, было отключено все питание, проблема оказалась в проводке. Вот тут проводок, который идет на блок КВМ без ключевого доступа. Вот здесь в разъеме он сгнил. Восстановить на разъеме было проблематично, поэтому я просто перекинул перемычку вот так вот. Таким вот мощным проводом. Сейчас все замотаю, соберу и будем проверять, как она работает. Это разъем на схеме C118. Находится разъем за обшивкой возле кнопки блокировки аварийной, возле левой ноги водителя. Так, я подключил автоком Ford Kuga к электрическому усилителю рулевого управления. Что она думает, что? Компьютер только включил. Диагностика, вот она. Сразу слева никакой там перемычки нету, сразу напрямую. Ну-ка, ошибочки покажет. Или думает. Я просто... Компьютер просто закрыл. Я еще форскан подключу, посмотрю, как форскан что покажет. Заглючил у меня немножко автоком, но я подключил форскан через Scanmatic 2. Видите, и пошло соединение, и увидело по ошибкам, по блокам, модуля видит. Вот это в продолжение. Так, сохраним. И пойдем по ошибкам. Так, в ПЦМ ошибок нету. В АБС ругается на датчик угла поворота рулевого колеса. Да, я его сброшу. Там посмотрим, появится, будем активировать рулевое колесо. Выключите зажигание. Включите. Окей. Так, что в АБС я стер ошибки. Так, приборка. По приборке тоже неисправность коммутационной шины CAN. Ну, мы клемму снимали, разъемы снимали. Так, стираем. Пока не нажимать, я скажу. Сбросить. Оно может тут и не надо будет. Выключите зажигание. Включите. Окей. Все, стерлись ошибки. Так, а видите, в EPS нету ничего. И уже не горит на приборке ошибка руля. Пропала она. Так.
Самодиагностика. Приборы. Можно в ПЦМе. Ну-ка в ЕПС зайдем. В ЕПС. Коды диагностики. Сила тока. Параметры по напрямку. Параметры. Ну, давайте заведем машину нейтральную. И все, пошли параметры. Параметры показывает. Обороты двигателя 830, температура 31. Так, а повороты... Видите, пошел повороты руля. В одну сторону, в другую. Все красиво, все форскан показывает. Обороты. Так. А мы ко мне на ней поедем, чи на Шкоде? Та на Шкоді, я вже її не виганяв. Я понял. Хотя нет. Это то, что по системе электрического усилителя руля. Снова проверим. Ошибок уже нету. А ну-ка, вот так сделаем. Разорвем связь. И снова соединим. Да. Все, прошлась по всем блокам. Все проверила. Модули блоки видит. Ошибок нету. Так, а что у нас тут? Конфигурация программирования. Ну, мы тут настраивать, конфигурировать я ничего не буду. Сервисные процедуры. Ну-ка в ПЦМ зайду, параметры посмотрим. Сажевый фильтр посмотрим. Что у нас? ЕГР. Так, включим. И вот параметры. Сажевый фильтр 15%. А это что у нас? Нагрузка 25. ЕГР не работает еще. Питание на него подается. Хотя нет, вот. Положение клапана ЕГР 53%. Все работает. Противодавление в сажевом фильтре. Перепад давления 0. Сажевик живой. Так, ну я думаю, на этом все. Машину починили. Диагностику подключили. Все работает, все отлично. До свидания.